Всем одесское здрасте. Вы смотрите YouTube канал настоящего одесского юмора «Анекдот по поводу». Меня зовут Игорь Окс. И, как всегда, я имею для вас классный одесский анекдот. Одесская коммунальная квартира с общей ванной. В коридоре встречаются сосед с соседкой, которая только что вышла из душа. Он говорит: Марк Абрамович, а вы обратили внимание, вот всякий раз, когда я моюсь и включаю газовую колонку, счетчик как-то странно скрипит. Говорит: Роза Марковна, дорогая вы моя, это не счетчик скрипит, это таки скрипит мое сердце. Вот такая вот, ребята, история. Что вы думаете по этому поводу? Напишите, пожалуйста, в комментариях, поставьте лайк под этим видео, если улыбнулись, услышав анекдот, и поделитесь им с друзьями. Пусть у них тоже будет хорошее настроение. Ну и, как всегда, приглашаю вас подписываться на наш канал.